Друзья, всем привет! Вы на канале Сладкий Мастер. Готовлю очень нежный и пористый шоколадный кето-торт встреча. Для его приготовления даже не понадобится духовка, так как выпекать шоколадный бисквит буду в микроволновой печи. Это настолько быстро и просто, насколько и очень вкусно, что даже не отличить от бисквита из духовки. Вариант торта встречи подходит для тех случаев, когда гости на пороге, а к чаю ничего нет, или когда вы просто не хотите тратить свое время на выпечку. Торт не только простой в приготовлении, но и получается очень вкусный благодаря сочетанию пористых шоколадных коржей и сливочного крема. Друзья, более подробное описание рецепта, а также особенности и мерные значения по продуктам смотрите в рекомендациях, которые я всегда оставляю под каждой публикацией. Для бисквитов в яйца добавляю эритритол и взбиваю до получения пышной яичной смеси. В яичную смесь добавляю сметану, добавляю льняную муку, какао-порошок, разрыхлитель, корицу и ванилин. Вымешиваю недолго на низких оборотах миксера до получения шоколадного теста. Вот такое текучее шоколадное тесто получилось. Выкладываю шоколадное тесто в силиконовую форму. Рекомендованный размер формы примерно 20 см. Незначительная разница в диаметре не принципиально важна. Распределяю шоколадное тесто по всей площади формы силиконовой лопаткой. Убираю форму с тестом в микроволновую печь на 5 минут. Готовность выпечки определяется деревянной шпажкой или по внешнему виду. Горячий бисквит переложил на решетку для остывания. Остывший бисквит осторожно разрезаю на две половины. Вот такие пористые в разрезе коржи получились. Сливки взбиваю миксером до получения стабильного сливочного крема. В этом рецепте я использовал сливки мелковита. Вот такой устойчивый крем, который стабильно держится на лопастях миксера, у меня получился. На первый шоколадный корж выдавливаю кремовые шарики из кондитерского мешка и круглые насадки. Друзья, если вам нравятся мои кето-рецепты, обязательно оцените публикацию своим лайком. Таким образом вы поднимаете рейтинг канала, а меня еще больше мотивируете делать стабильные кето-торты на канале Сладкий Мастер. Сверху крем посыпаю ягодой черники. Вы можете добавить любую ягоду по своему вкусу. Накрываю торт вторым шоколадным коржом и дополнительно обсыпаю кэрабом. При отсутствии кэраба оформите торт сверху ягодой. Кето-торт встречи получился очень нежный, с пористыми шоколадными коржами и приятным сливочным кремом. Кето-торт готовится настолько просто, что его можно делать к чаю хоть каждый день. Спасибо, мои дорогие, за подписку, лайки и комментарии, тем самым вы продвигаете канал.